Давайте поговоримо про ситуацію на фронті, тому що є повідомлення від корпусу АЗОВ. Вони говорять про те, що зачистили від ворога панківку на добропільському напрямку. Дослівно, противник продовжує нарощувати групування військ з метою посилення наступального потенціалу. Командування російської армії пересувало в зону відповідальності першого корпусу АЗОВ додаткові резерви у складі чотири бригади піхоти та один полк морської піхоти. І наразі сили оборони докладають всіх зусиль, аби зупинити просування ворога та не допустити. Прорив оборони. Те слово, знаєте, прорив, коли ми кажемо так. Ну от Ми розуміємо, що якби це, це намагаються в цілому зробити наші захисники наразі на Донбасі, так а, тим не менше, ну, тобто ось ці так, такі тактичні успіхи, вони про що свідчать про те, що може цього прориву і не відбутися, тоді чи як на це реагувати? Ну, наші власті зробили все, щоб цей прорив був От саме інтереше. То есть с марта месяца обеспечив безопасность российским НПЗ, российской экономики, россияне получили оперативную паузу где-то на полгода. Они собрали технику, боеприпасы, личный состав, топливо набрали ровно столько, то есть произвели ровно столько, сколько нужно для второй волны. И денег получили из нефтянки российской ровно столько, чтобы чтобы эту волну организовать. Естественно, сейчас резервы российские развернуты на, в основном на Восточном фронте ну, грубо там, части Запорожского фронта, там если говорить восточнее Гулей-Поле и, в принципе, Докупинск. То есть, российские войска уже вышли, мы как-то говорили, а вот сентябрь месяц, ловите вторую волну. Вот она, только мы говорили месяца 3-4 назад. Ну, вот она подошла, сентябрь месяц, вот она вторая волна. Готовность к прорыву есть однозначно. Россияне нащупали в течение нескольких месяцев летний, летних наступательных действий, вернее, имеется в виду, Летом они нащупали несколько наших болевых точек или таких, по крайней мере, направлений, куда сейчас собирают большое количество сил средств под, под, под покров, то там больше сотни тысяч сейчас развернуто, и они в принципе будут идти на Доброполе, почему ваша выход на Доброполе дает им возможность, помимо того, что давить на Покровск, еще и двигаться в сторону Красноямеська, в обход Константинов, заход с запада на, на Красномеське, Карматорск. Краматорско-Славянскую агломерацию, то есть с Доброполия на западно и на, на Краматорске, обходя Константиновку. Это проблема большая для наших, если прорвут сейчас, а прорвать могут, конечно, могут. Почему? Потому что не видно пока еще ни резервов на этом направлении, не видно усиления количества личного состава на этом направлении. То есть никто не снял бронь с силовиков, с правоохранителей, никто не напитал войска. А это было бы достаточно для того, чтобы россиян остановить. Они же все-таки побаиваются технику. Пока не прорвали, техника не пойдет. То есть, понимаю, что мы ее сожжем, по крайней мере, на подходе к ЛБС. Вот после прорыва, вот именно к этому прорыву сейчас все и готовится. То есть, они прорывают линию обороны, планта, по крайней мере, прорывают нашу линию обороны, за которой практически оперативный простор. И туда устремляется техника, которую уже не будут перехватывать Мадяровские СБС просто не смогут, потому что прорыв фронта пойдет, а на оперативном просторе выход, допустим, на Доброполе и туда дальше, на запад, северо-запад, открытая зона, россияне прекрасно это знают, и даже потом разворот на восток, в сторону Краматорска тоже открытый, потому что это уже глубокий тыл наш. Естественно, понимание этих процессов есть командирами на местах, которые выполняют боевую задачу и видят эту проблему по месту, Получая информацию даже от своей разведки, не говоря уже, там, допустим, о распоряжениях, которые с генштаба заходят. Так ничего не делается. То есть я почему несколько месяцев говорю, что просто тупо, технически сдается Донбасс вот таким методом. Побежали сначала, там сильно были безумные депутаты, рассказывали про суммы, побежали суммы защищать, забрали практически все с Восточного фронта, пригласили россиян наступать. Ну, так они наступают, вопросов нет. Вот смотрите, что произошло за последние несколько месяцев. просто проанализировал, Создали возможность россиянам произвести достаточно большое количество топлива, то есть обеспечив безопасность НПЗ. Это же наши зеленые человечки во власти это сделали. Генералы взяли под козырек, выполнили эту задачу. Зеленые генералы, зеленые человечки уже в генералитете получается раз они не арестовали политиков, которые давали такого рода команды, дали возможность россиянам накопить силы и средства, развернуться, ударить, причем отведя достаточно серьезные наши уже резервы, отведя на судское направление, рассказывая сказки о том, что они защищают киевское направление. Там Кто-то когда-то сказал, что с Курска эти несколько десятков тысяч россиян до Киева пытаются добраться, и надо там все защитить. Защитили, вопросов нет. Донбасс дали. Ну вот, по крайней мере, сейчас это видно если в ближайшее время не будет поставлено достаточное количество сил, средств, то есть не снятый не бронь, силовиков не поставлены в строй, Донбасс будет вдал. Будет, будет реальный, допустим, оперативный прорыв, уже мы ничего не сделаем. Ну просто ничего, потому что они, они уже будут на оперативном просторе, они будут двигаться туда, куда им нужно. А почему я говорю о оперативном прорыве? Да потому что в основном под Паковском сейчас развернуты десантные войска. То есть ВДВшка российская и морская пехота. Что такое десантура? Десант – основная задача. И, и техника у них, боеприпасы под это заточены. Прорыв, то есть на определенный марш-бросок и удержание плотдарма. Вот вам десант. Вот то, что сейчас будут планировать россияне. Я так думаю, что скорее всего направление в сторону Добропутти. Одно из, по крайней мере. Хотя сейчас давление идет на всем участки от Гуляйполя до Покровска, то есть части Запорожской области, части Днепропетровской области, части Донецкой области с основной задачей решения коридора еще и там, южнее Покровска. Військові сполучених штатів Америки відвідали навчання у Білорусі захід 2025 і в міністерстві оборони Білорусі повідомили, що їм показали все, що їх цікавило, і з місцевими журналістами вони не спілкувалися. І видання Reuters зазначає, що це як би якби знак того, що Вашингтон і Мінськ зближуються. Так їх відправили аби переконатися, що вони якби не загрожують ні Україні, тоді ні, якби країні жодній країні, якби НАТО чи з якою метою тоді відправили. американских військовых? После того, как Трамп привел в администрацию не кондовую Америку, можно так сказать, а кондовую Изра... Израилов, а это так видно на данный момент, то есть не, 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 американская, а израильская администрация руководит Америкой. Сейчас непонятно вообще, что происходит и куда Америку несет вся эта администрация. То есть был бы Помпео, был бы Болтон, поверьте, там бы туда бы ракеты могли пойти особенно после удара по Польше сейчас бы уже по Беларуси ракеты бы отработали по всей этой белорусско-российской армии там какую то там собрать там ну где-то от армии далеко там тысяч тридцать пусть пару корпусов пусть будет где-то так то есть уже бы они они отправляли бы своих военнослужащих туда на, на посмотреть называется то есть что творит эта трамповская полуизраильская администрация ну тут одному Одному Аллаху известно, извините за каламбур в этом смысле. Почему? Потому что ну, есть вещи логичные, есть нелогичные. Но такое, вот такое действие американцев оно полностью нелогично. Это раз. Второе, оно вызывает кучу вопросов, ну как минимум у партнеров по, по Европе. То есть за, после нескольких дней, после атаки россиян и, и белорусов, потому что в основном-то беспилотники через Беларусь заходили, После атаки по Польше американские представители едут в Беларусь посмотреть на русско белорусские движуху. То есть поручкаться, пообщаться. Ну, это в стиле вот этой вот администрации. Трампу пора ее уже менять. Не просто менять, отправлять обратно в Израиль. То есть отправлять обратно, пусть они там занимаются, как и нам, кстати, то же самое. Конфидентов израильских спецслужб с израильскими паспортами уже давно отправлять надо в Израиль в Цахал. Масада уже это ТЦК. Сахаловская, надо их собирать и туда ставить строй. То есть оптимальный вариант работать именно там. Потому пока Трамп не вернет обратно кондовую и Америку к управлению геополитикой, ну пока вот такая, такие залипухи будут постоянные и их проанализировать с точки зрения военных очень сложно. Тут, тут психиатр нужен. Психиатр, который бы знал, ну понимал откуда ноги растут у тех мыслей, которые генерируют вернее у того генератора случайных мыслей, которые выдают вот такие распоряжения. Вони ручю така європейці, дивлячись на всі ці дії на заяви Трампа, що це помилка, так що можливо помилка, що залетіли російські дрони. От у них, скажімо, так буде розуміння? Ну якби про те, що треба якби самим щось робити, так і не зважати тут на думку Трампа, і який чи тут, то скажімо так, без знову ж таки команди Трампа вони інакше не реагуватимуть на всі ці інциденти, на яких провокує Російська Федерація, тому що дрони ж залітали не тільки у Польща тепер і на територію Румунії, а Румуни просто викликають Как бы посла, и говорит про то, что запытывают. А что это такое было и все? Ну, Европа пока еще не готова самостоятельно принимать решения, хотя то, то, что не просто мысли, уже некоторые действия по этому вопросу уже точно есть. По крайней мере, несколько стран европейских, которые могут себе позволить независимую политику от Соединенных Штатов или в будущем как минимум это видят, они уже принимают предпринимают некоторые действия по этому направлению, используя наши Наши возможности, по крайней мере. Мы же не просто так работаем по российским пилам, а залетаем в Башкортостан. То есть не просто так это все, не, не, не видосики посмотреть в Башкортостане, там хорошая группа есть, АЭЛА. То есть выполнять боевую задачу. Выполняем, то есть работаем. Потому вот эти страны европейские, которые нам помогают, они уже вопрос это для себя решили. А всех остальные страны, они к этому подтянутся. Главное, чтобы выкристаллизовался центр принятия решений в Европе. Он уже, в принципе, можно сказать, уже есть. Он был в Британии, но они слишком сейчас легли под американский, ну, по крайней мере, держатся в американском фарватере. Французы свою, свою песню пели, в принципе, тоже, но они все-таки больше такие, я бы внутри себя замкнутые. А вот в Европе сейчас новый центр образовался, новый, старый, как угодно это можно назвать, Германия. Германия берет на себя, по крайней мере, на данный момент такое обязательство создавать безопасность европейскую, воссоздавать ее, по крайней мере. И как раз нам надо ориентироваться на немецкие силы в этом смысле. И Мерц очень себя хорошо показывает. Я думаю, как раз на тот вопрос, который вы задали, вот ответит действиями Германии передачи нам достаточного количества вооружений, вопросов решения, то есть тех вопросов, которые не могут на данный момент позволить себе решать европейцы. От Германии сейчас очень много человек нам идет, и я думаю, это будет усиливаться. Тем более, помимо Германии, ждем и Датчане подключаются, Шведы подключились, Норвежцы подключились, Фины. С нами страны Балтии вопросов нет, а и все, в принципе, остальная Европа, по большому счету, от, от Испании до Румынии. То есть поддержка это есть, пока, по крайней мере, Европа создает свои системы управления. Они будут созданы, воссозданы, как угодно. Американцев не должно быть на европейском кредите, не должно быть. Они поймут, когда, вернее, они тогда поймут, когда американские базы будут с европейского континента в выдворе вместе с э, системой ИДЖИС, которая прикрывает Америку. Вот тогда они начнут думать, а что они натворили, в конце концов. Ну, будет уже просто поздно, потому что те э, процессы, которые уже запущены, они, их обратно уже не вернешь. Никто уже американцам не поверит после того, как Трамп выпендрился остановкой, там, передергиванием поставок в Европу для нас железо, остановкой некоторых процессов безопасности европейской, после того, как они вот показали себя после удара по теми же двумя десятками беспилотников по Польше. Ну, то есть, американцев уже никто верить не будет. Трамп, и вернее, даже не так. Дело, что Трамп. Трамповская администрация, она угробила Америку практически. А так как большинство администрации трамповская израильская, так вот думайте, для чего они это делают. То есть для того, чтобы решить вопрос по Ближнему Востоку, может быть, в геополитике, а может быть, для Москвы. Потому что тут найдешь, там надо еще находить, где эти центры принятия решений в этой всей сионистской межпухе, которая распределена сейчас, как минимум, между несколькими столицами. Может, и московской.